среднеазиаты. И вот такие среднеазиатские выставочные голуби. Хозяин был занят и немножко приходили за голубями. Подгони их еще немножко. Ой, как раз ветерочек поддувает еще. Так, вот у нас хозяин, и скажи, пожалуйста, свой телефончик. 067. 417 90 01 все вот пожалуйста вот голуби кого заинтересовали дома еще есть можете позвонить а, Петь, я хотел спросить, ты вчера не смотрел телевизор? А то Лавров сказал, что там вообще нам русский язык запретили. Я вроде на русском сейчас разговариваю. Жду-жду, когда мне кто запретит, но никто не запрещает. Так а если нас научили разговаривать по-всякому? У меня батька тоже русский. Что тогда нам, вешаться или что? А он рассказывает, что да. надо нас убить. То есть да, да. он нельзя, называется нельзя. убить, это когда освободить. Нельзя, нельзя это делать. вышел. Это Мы, ужас. Нас свеки. воспитывали на всех языках. Я даже иногда и немецкий запомнил сейчас с детства. Ну, главное, сказал, что хорошо, хоть еще думать разрешают, а, кто. Да. Я везде во всех это, городах это во всех так, городах же снимают. Молодежь надо воспитывать уже по-украински, а нас уже предвоспитывать. Да нет, дело же не в этом. Он рассказывает, что запретили. Кто нам нельзя, может кто -то нельзя, запретить? Нельзя. Мы... Да нам никто не, никто, никто не запрещает, конечно. За Мы же вот беседуем с тобой, да, никто да. же не запрещает. То, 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 то да, да да, да, да. Так я во всех городах снимаю. Хоть Киев, хоть Кременчук, да. хоть Полтава, хоть Кривой Рог. И везде же никто же не запрещает. Все хожу, хожу, думаю. Может, я думаю, не на Украине уже живу, понимаешь? Везде запрещают, а мы разговариваем. чтобы убить людей, вот такую придумают вранье. И потом народ верит, наверное, что этому. Одиннадцатый год рассказывает, что нам запрещают. А мы все разговариваем, мы разговариваем. А нам запрещают. Кто запрещает, где запрещает. Как уже это надоело, вранье включишь этот телевизор. Не смотрю. Да, там, да, да, ну раз вчера я посмотрел, говорю, рассказывает, что на, надо освобождать. Русскоязычный. Ну, Чего, зачем не... меня освобождать? Мы сами скоро выйдут. От жизни освободят. Да. Вот такие среднезиатские голуби. И вон дальше. Типа Моздок или Георгиевские, Я в них мало понимаю, что это. И вот такие желтоголовые. Цветноголовые. Кто называет украинскими, кто иранскими. Но в Иране их точно нет. А почем цветноголовые? 200 гривен голова. А почем павлинчики ваши? 150 гривен. 150 головка, да? Да. Все молодняк все вот Да, вот да вот я вижу, все вижу. Все вот, молодня. Вот. Бокатые. Ну, уже месяц всем. выскочили, да? это вообще маленький совсем он это справа. Это все да. молодняк, нет, да. Нет, вот это вот одно гнездо. Это да, да одно гнездо. А, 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 да. а И же тоже молодняк? Да, все, все молодняк. А. а эти в какую цену? 200 гривен голова, да? Ну, эти постарше, наверное, да? Ну, чем вот эти трошки старше, я тут пощитше. Ну, ну, Это все молодец, и для всего хорошо. Ну, и, и это... хорошо. Сами кормят же, да? Да. А эти в какую цену? По 150 гривен. Это типа курские, что ли? Эту, не, эту не... курсаки, uh -huh. а эту кирлограмм. Это я понимаю, да, белоголовые. А это вот эти. курские, Киров... у меня не остальных... uh -huh. Завів тому до стальних парків, вже ось дві парки привіз. Ну, ну, ну. Це стальні дали вже. Три ділянки. Маленько. Чурні в мене три парки теж вже ось привіз. Ну це ще не всі. Дев'ять штук уже дали mm -hmm. і маленькі є. І то теж ваше. моє. Та що, стільки у вас? 12 грн. Вот у вас сьогодні пошло в цьому году. піскунов, Я к тому поражаюсь, піскунов, пескунов. А, Это та, ж тоже піскунов. А ти що, куцаками турбу у вас? що, серьезно. А это у нас римские? Римские, римские тоже да, паскуны. Да, вот эти да, да. самые старшие. Да, Росеи, да, да, самые, это да, паскуны. А эти в какую? Мясные? Подвести в Рим и в Осенью будет по 400 минимум. Ну понятно, обязательно. Их выкормить же еще надо осенью. Ну и вот такие богатые они. Тоже ваши, Иван Николаевич? Не, нет, нет, вот там девушка решила. Да, богатые, да? Ну хорошо. Все, кто смотрит мои, мои видео, знают, что я все видеосъемки провожу на русском языке. Хотя уже 11 лет россияне рассказывают, что нам запрещают русский язык, угнетают. И Лавров вчера сказал, хорошо, хоть думать еще раз разрешают. И в связи с этим он решил всех русскоязычных уничтожить. Восток и юг Украины, которые они уничтожают. Живут в основном русскоязычные. Вот эти районы или эти областя, они и они уничтожают. И слушая этот бред, ты раздумаешь, а на Украине ли я живу? Вот я сегодня, вы свидетели, снимал целый день. Все отвечают, я спрашиваю на русском, не отвечают на русском. Тем не менее, мне никто не сделал замечания, никто ничего не запрещал. И так у нас повсеместно. Поэтому не надо обращать на эти бредни никакого внимания на бредни россиян. Ну и продолжим если съемочка то вот здесь такие вещи рукодельные продают вот. зеленые наслаждения. цену можно не спрашивать везде написано спасибо еще бы телефончик написали куда звонить было бы лучше народ посмотрел вдруг у кого-то желание появилось за вулкан, не думаем, да. Рыно, да тут не только голуби И кролики Ну судя по тому как голубей Они очень голубей то покупают да, вы же видите. Это вдруг, просто их другим. да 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 Одного продал, двух купил Или наоборот Всего хорошего дня вам Ну и вот Приснули бедолаги. Вот. вот такие у нас немецкие выставочные голуби и Будапешские высоколетные. Одновременно вот медикаменты всякие тут продаются. Можно приобрести вот на холодильник магнитики. Есть кольца. Вот, вот такие кольца. Хозяин, а почем немецкие? Я, короче, там... Саш, а эти Будапешты? Я думаю, Кривлина, а Будапешт, сотня, а то по пара. Ага, ага. Две на ногу. Все понял, буду пешна в чуть короче, нос. А Пакистан какую цену? Все понял. Ну имеешь право Торг, в общем, убежден, да? Вот такие волнистые. А почему волнистые, ребят? 300 и 200, да? То мне замечание в прошлый раз сделали, что попугаев мало снимал. Самка 200, самчик 300. Это 20, это 20. Такие. И вот такая птичка. Тут тоже, у хозяина тоже нет. я еще сегодня не снимал. Вот такие кеннеры. Какой целый птичка? Не ваша, да? А почем кеннера, ребят? Две с половиной, с половиной. С половиной. <звучит> То ли пошутили, то ли серьезно, но две с половиной сказали ну, Пойдем дальше Пушистые. Соли, курочки. Это пуховые правильно? Пух. Вот 300. Такие. А эти в какую цену? 200. Да? можно сразу приобрести от этих пырей и вот такие а это сто по 100 гривен спасибо такие голуби крестовые монахи я так понимаю вот такие Маленькие клеточки Конечно плохо видно Но тем не менее 150 Голова Как раз знать как называется И все Жара пошла Это же турецкие голуби Я так понимаю но они игровые, нет? А как порода называется? Турецкая Нет, так, такой породы нет. Нет, ну, турецкая, понятно, такла а, это игровые. Ну, да, да. Ну, ты а ты там их целая куча. Это дорога порода. Да, Турция из Турции такла. Как они вирус. называются, породы? Так там Такла это вид. Вот вид. Это игровые голуби. А порода как называется. ]Um, не на Да это у нас так называют, да. Разновидности И порну вот эти type. 200 голова, да? Ну это все молодые, да? ]잖아요. Молодые, это все молодые. Ну, ну, <laughs> ну и такие. Сизы редкая мать тоже для нашего. А что такие стоят, ребят, в Будапеште? Две сотни. Две сотни головка, да? Это у нас же абакинцы. В Какую цену? Тоже по 200. Тоже 200, да, мраморные такие абакинчики. Да. Ну вот сделал небольшой обзорчик, уже народ расходится. Можно буду закругляться. Сейчас возьму себе немного гороха. И всем мира и добра. И до следующего видео.